задолбали! Давай скорее домой, пока там всех не убили! В наш приют часто заходил священник, отец Аланса. Да, я знаю, что вы подумали, но это совсем не о нем. В общем, ему было по 1000, не меньше, и он был прекрасный проповедник. Он говорил нам, что ад — это не просто страшилка для драчунов вроде нас. Ад существует. Это хреновое место, куда попадают все лентяи, шлюхи, торговцы дурью и наркоманы. И мы окажемся там, если вовремя не остановимся. Ха. Все не так просто. Рви их на части! Убить носителя! Ну где ты? Вот носитель здесь! Разбираться! Джек! Еще! Ты еще заплатишь! Давай вы что-нибудь поможете.